Замерз? Домой, говорит. Ну все, значит замерз. Дай Бог память, куда я ее положила, клееночку. Это тут посередине и пить. А ручки не надо быть? Давай распутаем. Надо распутать. Да, путать. Видите, синенький там носик. Носик синенький, да? Да. Вижу, конечно. Его носик синенький. Да. Ну пусть так. Ну пусть так. Я не против, конечно. Только за контур, Миш, не выходи. Какой мелкий гномоль. А еще фотографию покажи. Да, все показывай нам. Ой. Еще? Две? Не, животиком. А. Миш, что, в игровую комнату идем? Да. 13 декабря. Снег валит, но немножко тает. Я с тазом, Миш с лопатой. Там вообще что-то так снег навалило. Все, штормовое предупреждение в действии. Нам надо сейчас к моим родителям заехать, отдать таз, баночки, всякие скляночки. И поехать в гараж, посмотреть санки. Миша в них влезет или нет. Вот. У меня аж дверь отлетела. Тут просто ужас на улице. У меня дверь отлетела со всей силы от ветра. Кошмар. Видимости нет. Реально даже того дома не видать. Страх Божий. Посмотрим, хоть немножко, может, и хватит. Конечно, влезет. Ну и все, заберем в садик-то возить, да? Вместо велика, Миш. Будем кататься, да? Сейчас. Сядь. Нет, ну давай сейчас, наверное. Не нравится ветерок. Садись, сынок, на санки, садись. Сейчас поедем в Солярис. Приехали в магазин, он не работает, нет света. Тут светофоры нигде не работают. Видимо, из-за погоды. Иди к папе, Миш. Идем. Ехали и зря. Работает? Да нет, сынок. Нет? Нет, не работает. Папа поет так. Кстати, на камере даже лучше видимость, чем в жизни. Тут четче. Да? Тут даже дома видно. Причем снег такой мокрый прям. Наступаешь, и там лужи. Миша, торрент тоже не работает, он сел. Им надо заряжать. В Оранже вон какие-то проходят активити. Поиграть можно. Будешь играть, Миш? Не дорос маленько. Да? Красиво как там. Чего? Ты говорил, я не буду, я хочу домой. Я хочу уже. Бедоленькие вкусные. Хорошо. Не на машину, да.
Здесь какой-то снег. Да? А это ты еще бил? И дома? Ну да. Это ж какой снег здесь. Снег здесь. На санках гулять завтра пойдешь? Замерз, наверное, же окошечко открыли. А шапка упала. Еще бери снег. Да. Вылез из заточения. Наконец-то снег дождался. Камень. Ну что, пойдем? Заходим домой. Мише, кажется, Дед Мороз приходил, что-то принес какой-то подарок. И пауконик. Ты хочешь распаковывать, да? Давай, раскрывай там что-то. Это вот. Экскаватор? Опять? А ты просила Деда Мороза экскаватор? Да. Да? И он тебе принес? Там надо это веки ставить. Да. Много-много надо ставить. Скорее доставай. Тихонько не оторви ковшик. Да, надо тут Ой, какой модный. Еще там батарейка. Батарейка еще там? А, И кишка. да. Еще зарядка есть. Зарядка, заряжать, да? Да. Какой классный. Давайте. Во. О, как на пульт Миша нажимает. Сейчас давайте вот. Сейчас открывать можно конфетку, Дед Да. Мороз? Спасибо. Ням-ням-ням, вкусненько. А еще что? Папе какой? И папе дашь конфетку? Какой? Да. Дед Мороз, голубая шапка, давай. Да громко давай. Дед Мороз, голубая шапка. Да-да-да, да-да. А-да-да-да-да. Да-да-да. Сказать. Ничего не понятно. Слова такие, Миш. Не трогаем. Миш, это стекло, сынок, не надо, сыночек, не надо. Погода шик, да? Да, да. По кайфу. Молния над океаном. Что там? Андрей Мельевич. Да? Ну давай. Спасибо. Пока. А, пока нельзя кушать, да? Не вернулся, и ему дорожка, финал будет очень доступна. А то я тебе дам конфетку. Ага. А себе ты что, Дед Мороз оставил? Кому хочется рисовой воды, можно долить. Не надо тебе. А где Снегурочку забыл? Дома. А что он там делает? Мы впервые Спит. Вот это Снегурочка, помощница. с авокадо оказался прекрасным сочетанием. Все, пока.
Тусе без Миши. Сколько выбора красиво. Ну, сумасшествие блесток. Кстати, цены терпимые еще, да? Одно дело, теперь слишком много. Моя мама всегда говорила, что жизнь похожа на коробку шоколадных конфет. Никогда не знаешь, что внутри. А мне мама говорила, никогда не бери конфету незнакомцу. Зря. Настоящий дубайский шоколад. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Какой цвет? Горчичный. И вам? Нет, конечно. Это наша песня лагерная. А, лагерная. Вы, наверное, имеете в виду Владимирский Централ, ветер северный. Да нет, конечно, Шурин. Это песня нашего лагеря в горах.